Все, пить нам теперь химомицин 10 дней. Подтвердился у нас по нашим видеороликам вот этот питомниковый кашель, или еще вольерный его называют. Так что будем лечиться. Сказали, что на 3-й день уже станет легче. Ну и я наконец-то, может быть, высплюсь, потому что уже 3 дня не могу нормально поспать из-за его состояния вообще жуткого. Вот, так что, ой, ужас-ти. Надо срочно опять краситься. Что, я красилась, получается, ровно месяц назад. Вообще, конечно, басма их а на волосах ни хрена не держится. Все говорят, она там такая прям долгоиграющая, нифига. Она вымывается, если мыть голову каждый день, она довольно быстро вымывается. Мы идем по частному сектору и вперед домой. Закат такой красивый. И теплотища. Погода прямо у нас осень, прям радует. Ой, здорово. Ну все, мой дневничок. До завтра. Пока-пока.